Аэропорты московского авиаузла через 3 дня могут встать. Как сообщает сегодня Интерфакс со ссылкой на собственные источники на авиационном рынке, аэропортам уже вторую неделю подряд не хватает керосина. На прошлой неделе на биржах по продаже топлива было предложено в 10 раз меньше керосина, чем необходимо для нормальной работы. В ближайшее время в правительстве будет проведено совещание по этой критической ситуации. Аэропорты уже просят распечатать госрезерв. Источники Интерфакса говорят, что острый дефицит топлива может быть связан с заказом Министерства обороны.